Готовы? Да. Начнем мы вот, после матча в пресс-конференции «Александрия С нами находится главный тренер Александр Сидоров. Пожалуйста, вот, ваши первые враження. Ну, какие впечатления? Приятно, что когда команды с нами играют, очень нервничают. Очень нервничают судьи, очень нервничают с нами. Такие решения принимают неадекватные для вообще судейского корпуса. Ну а так, по большому счету, две индивидуальные ошибки и 0-2 мы проиграли. Поэтому говорить долго не хочу в такой ситуации, в какой мы оказались. Мы сегодня выглядели достойно на футбольном поле. Этот бред, который я слышу с разных сторон, ну знаете, это люди просто немножко наверное, потерялись в этой жизни. Поэтому мне не в чем упрекнуть очередной раз своих футболистов. Они приняли достаточно... Адекватное, на мой взгляд, профессиональное решение выйти на футбольное поле, сыграть. И э, я не могу сказать, что мы выглядели сегодня мальчиками для битья. Хотя, знаете, я уже сказал в прошлый раз, что пинать слабых очень легко. Но э, я буду теперь каждый раз повторять. Но ну, так будет не всегда, господа. Когда-нибудь мы дождемся, что и нас будут так судить, как судят наших соперников. И мы так будем играть, будем получать уверенность в своих силах. Поэтому я рад, что футболисты все-таки проявили характер сегодня. Ну, вы знаете, мне тяжело сейчас говорить, я не разговаривал с за что он получил первую карточку, не знаю, вторая по делу, ничего не могу сказать, но даже в десятером мы имели, может быть, какие-то свои полумоменты, но имели. Ну а то, что мы пошли в банк и пропустили второй мяч, ну, в принципе, опять-таки, два человека штрафной, четыре защитника, пропускать гол, ну, опять-таки, знаете, я могу сказать, что это, э, ну, это уже, это, вот, вот это уже нервы. Вот это нервы. Александр, скажите, пожалуйста, затримка на пил в все-таки, что-то вы в с футболисты уже сами на себя покладывают все усилия? Ну, пока еще, ну, что могло решиться в раздевалке? Но вы до да, мы до, до последнего ждали, мы ждали, позвонил президент и пообещал, что все у нас наладится. Я кероняю. Ну, Нет. вы переживали тоже непростые времена, поэтому вы это не знаете, должны знать, должны помнить еще, что это такое. Нет. Поэтому знаете, как в сериале: вернутся деньги, вернутся и друзья. На матчей, да, Хороший вопрос, но не актуально сегодня. Да, говорите. Я учусь. А как вы уважаете, что вы можете хлопцам этих протест, ну, к их питаниям? Да, если бы я знал. Ну, вы уважаете, я же не Ну, лично я в чудеса не верю. Если кто-то верит, я не верю. Болельщики. Сначала говорят команду выйти, потом бросают на поле фаеры, с тушки врывают. Вы сейчас, вы сейчас у меня спросили и за болельщик, и за президента. Ребята, я за... Ну, ну что я могу сказать? Ну, что значит трафы. Я не отвечаю за эти действия. У меня своих проблем хватает. А я вам У вас есть кому оценить игру своей команды. Всем. Спасибо.